привет, с вами Котик. Меня зовут Марс. Я сегодня какой-то страшный. Простите, то есть я не причащался, я не ожидал такого видео. У меня есть только один подписчик. Ой, что это там? Ой, что это там? Эй, Марис, ты что там делаешь? Это ничего? Ой, что-то связь погас. Ой, здесь удаляется камера. Ой, а где эти? Ой, а что, меня снимать, что ли? А что это меня снимать? Ой, я, кажется, в видео попал. Всем привет, с вами Марис. Хи-хи-хи. Маришка, я сегодня спит. Я очень хороший, очень красивый. Мне 2 годика всего лишь. А где же моя кошка? Ой, всем привет, с вами Маргошка. Маргошка. А мне уже 5 лет. Хи-хи-хи. А мне уже 5 лет. Ну ладно, не буду вас мучить. Пока-пока. Опять возвращаемся к нашему Марсу. Что это меня смотрите? А ну, подписчики, ставьте лайки. Их нет у меня. Ну а что? Скажи, чтобы они поставили подписки, или я тебя укушу. Ахаха. Ну и пока, Настя, если не хотите ставить лайки, я уйду, поцарапаю диван. То есть вы не хотите лайки мне ставить. А ну поставьте лайки, а то Настя начнет... А то Настя с школьником уткой расстроится. Да, расстроится. Вообще нормально, а? Или вы хотите, чтобы я тоже расстроился? Поставьте лайк. А ну, ребятки, давайте поставим лайки. Это наши животные как-то расстраиваются, то что вы не ставите лайки. Пока-пока-пока. Ждите нового видео. Новое видео выйдет после выходных. Смотрите, радуйтесь и надейтесь на новые видео. И я, пожалуйста, прошу вас, поставьте лайки.